Сидели допоздна. На стол было выложено все городское угощение. Батоны, колбаса, ветчина, румяные яблоки Джонатан и конфеты. Таисия Даниловна, притащив из погреба горшок молока, квашеную капусту и соленые огурцы, нарезала длинными ломтями свои караваюшки, пышные, с приставшими к нижней корке угольками. На огонек собрались соседки: Пелагея Власовна, Фёкла Игнатьевна, Анисья Захаровна. Расселись чинно. Все поверили, что Смолин с Леной обвенчались, и поздравляли их, желая долгого счастья. «Ой, как же я радехонька, что вы не позабыли нас, старых тетерок!» Все никак не могла успокоиться хозяйка. «Рядышком с вами и мы будто помолодели, верно, бабы?» Те согласно кивали ей в ответ. «Живите в радости, благости, и чтоб наша горькая судьбина и краешком не задела вас. Ночевать у нее могите!» Как всегда не очень кстати вмешалась в разговор Федосия Даниловна. «Фельдшерицы больше нету-ка, снялась с постоя». «Перевелась на новое место?» – поинтересовался Смолин. «Совсем из наших мест уехала». Таисия Даниловна живо повернулась к нему. «Вот, Митя, недолюбливали мы ее. По правде сказать, и было за что. Работала без родения, да и жила уж очень непутево. А как надумала уехать, собрала свой чемоданчик, села вот тут у порога, да как заревет. И всю-то душеньку выложила передо мной, и жалко мне стало ее горемычную, и простила я ей все». «А что с ней случилось?» – спросила Лена. «Случилось», – продолжала рассказ Таисия Даниловна. «Закончила она техникум, медицинский, и послали ее, совсем молоденькую, небывалую, куда-то далеко. Уж и не припомню, как те места зовут. На север, словом. И стала она там работать, будто со старанием, как тому учили, чтобы самой было приятно, и люди бы оставались довольны. Да тут на беду и поручили ей еще одно дело. Незнакомое. Шкурки у тамошних охотников-промысловиков принимать. Лавка в тех краях как-то чудно называется». «Факторией», — подсказал Смолин. «Вот-вот, человек, который занимался этим, скоропостижно помер. Никого подходящего на замену не находилось. Туда ведь быстро не попадешь. Ну и поручили Лариске, грамотная, мол, подскажем, научим на первых порах и до весны как-нибудь. А там и специалист пароходом прибудет». Лариска взялась, без уверенности, правда. Принимает те шкурки, всю зиму принимает. А по весне у нее недостача. Да такая, что и подумать страшно. За всю жизнь жалования, может, не хватит, чтоб расплатиться. Руки от позора хотела на себя наложить. А охотник из местных, у которого она квартировала, вдовец, годами ей в отцы годился, стал увещевать. Ну, мол, проторговалась, так что ж из того, обсчиталась, не тем сортом пушнину проводила, с кем такое не бывает. И я, мол, тебе помогу, из своих запасов дам шкурки для покрытия недостачи, но только с таким условием, что ты пойдешь за меня замуж. Вот, как среди русских есть хорошие люди и поганцы, так, надо полагать, и среди тамошних. И ее-то черт угораздил на самого что ни на есть распоганого. Он, выходит, давно приглядел ее, хорошенькую, молоденькую, и намерение такое держал, да как старому морщинистому к ней подступиться. Ну, поревела Лариска, повыла, жить хочется, и тюрьма страшна, согласилась. А через год поняла, он сам все это подстроил, недостачу-то.
У нее же украденными шкурками покрыл тот убыток. Возненавидела она его, на глаза не надо было, а на руках уже ребенок, весь видом в отца, и ребенка возненавидела. 2 раза убегала на собаках, и оба раза муж догонял ее, бил, взаперти держал, и только на 3-й раз удалось. После такого обмана я, говорит, на людей глядеть спокойно не могла. Все мне казалось, что никто и ничего так просто не сделает, а все с корыстью, с задней мыслью. И стала мне жизнь недорога, как работается, так и ладно. Какую бы хулу обо мне люди не сказали, уж как прежде румянцем не зальюсь. А в душе, выходит, мучилась все эти годы. Где-то там у нее ребеночек, пускай и от подлого человека, да сам по себе-то ни в чем не виноватый. И надумала она поехать туда. Не отдаст ли он, муж, ребеночка ей? Бабы, уже не раз слышавшие эту историю, заговорили. Отдаст он, как бы не отдал. Он этим ребеночком и будет держать ее на привязи. Ну да, мол, сколько не побегает, а вернется. Погубит и изверг девку, не за грош погубит. Как бы раньше нам это знать, она, бедная, и слова доброго от нас не слышала. Ходики показывали полночь. Старушки стали собираться, благодарить за угощение. Смолин с Леной вышли проводить их. На улице было по-осеннему черно. За квадратами света, падающего на землю из окон, глаз ничего не различал, и нужно было двигаться осторожно, ощупью. Не видно было ни реки, ни обрыва, ведущего к ней, только светились на горизонте электрические огни города. Все так же пиликала гармошка, однообразно, почти замирая. Так и виделось. Гармонист, опьянев, притомившись, уронил на мехах хмельную головушку, еле-еле шевелит непослушными пальцами. Женщины уходили одна за другой, еще раз благодарили за вкусное угощение и исчезали, будто их и не было. Брякала щеколда, вспыхивал в ограде свет, брызнув пучками во все щели, и сама изба озарялась электрическим сиянием. «Какие хорошие люди здесь живут!» – тихо проговорила Лена. «И какие все они добрые, эти женщины! У меня такое чувство, что я родилась в этой деревне, в одной из этих изб, и все-все мне тут такое знакомое, близкое. Все мы родом из этих изб, и память об этом глубоко сидит в нас», – в тон ей произнес Смолин. Огонь в избах стал исчезать, в той же очередности, как и зажигался. Снова глухая темнота поглотила деревню, и только дом Таисии Даниловны, стоящий на краю оврага, сиял всеми окошками, будто в нем и не собирались спать, а готовились к чему-то радостно-торжественному. Яркие снопы света ложились на смерзшуюся колею дороги, на поленницу дров, плотно уложенных у бани, и древние березы-ведуны, дуплистые, с обломанными ветром сучьями, как бы вышли из ночи, из леса, чтобы самим посмотреть, да и внучатам, тонюсеньким, пугливым деревцам показать, что это за странные существа люди, и чем они занимаются в своих жилищах об эту позднюю пору. В избе и в самом деле шли приготовления. Сестры суетились, разорив аккуратно заправленную постель, тащили перину и пуховики в прируб, где прежде жила фельдшерица. Из распахнутого сундука извлекали чистые простыни, наволочки. Смолин остановился и присвистнул. «Кажется, мы в своей шутке зашли довольно далеко. Вы не находите?» Лена, шедшая впереди, резко обернулась к нему, глазами на ярко бьющий свет.
как и в ту ночь, когда он впервые увидел ее у костра, сейчас в ее позе и в выражении лица было что-то напряженное и бесстрашное. Вскинув голову на тонкой шее и вся подавшись к нему, она глядела серьезно, строго, как бы говорила: «Я свой выбор уже сделала, а ты? Разве еще не сделан?» Смолин шагнул к ней и обнял. «Я люблю тебя, люблю, — горячо шептала Лена, — и чем больше я тебя знаю, тем ты мне все необходимее, дороже. И ты мне». Они лежали на деревянной кровати в узкой продолговатой комнате. Единственное окно, выходящее в заросший ветлами овраг, лишь смутно угадывалось. Ночь поглотила весь мир, все звуки, и в мире не существовало ничего, кроме этой тесной комнатки, кроме них, жарко прижавшихся друг к другу. «Ты даже не представляешь, какими мучительными были для меня те дни, когда мы не виделись. Почему ты не разыскивал меня? Почему?» Мы не уславливались о встрече. Неужели и так было неясно, что мы не сможем жить, не встречаясь, не сможем? Да, не сможем. В городе, куда бы я ни шла, все отыскивала тебя в толпе, и в каждом мужчине в летной форме чудился ты. Когда же произошло то весьма и весьма важное, ты мне так и не открыла. Когда? После концерта. Почему после концерта? А вот слушай, как я жила. Ни к кому особенно не тянулась, ни от кого особенно не зависела, и даже познакомившись с тобой, не придавала этому большого значения. Но когда мы расстались, я вдруг почувствовала себя чем-то вроде разрозненного башмака. Смолин засмеялся. Да, я как бы запрыгала на одной ноге, стала все делать одной рукой, видеть одним глазом. Мне постоянно недоставало. Тебя, так я привыкла к тебе. И когда встретила в филармонии, то страшно обрадовалась. Но ты ушел, негодник. Тебе нравится мучить меня, да? После концерта Альберт Кириллович проводил меня домой и в присутствии родителей с полнейшим пониманием ответственности за свои слова и поступки сделал мне предложение по всей форме. И вот тут-то я поняла, что мы с ним несовместимы. Он башмак от другой пары? Ага, а ведь было время, он мне нравился, и, возможно, я бы даже вышла за него замуж, если б не эта встреча на песках. Что же ты ему ответила? Тебе это еще нужно объяснять? Нужно? Обнявшись с сильно бьющимися сердцами, они лежали, глядя в темноту, ничего не видящими глазами, будто плыли куда-то в пространстве. «Лена!» — тихо позвал Смолин. Она не откликнулась. «Лена!» — встревоженно повторил он и приподнялся на локоть, чтобы получше разглядеть выражение ее лица. «Что с тобой, Лена? Тебе плохо?» «Нет», — слабо ответила она. «Как же нет, если плохо? Что с тобой? Что?» Лена подняла руку и провела горячей ладонью по его влажному лбу. «Все хорошо, Митя, лежи и усни, если можешь». В ее голосе было что-то умиротворенное и заботливое, почти материнское. «Просто я, Митя, не знала, для чего это делают, не знала. Вот до этой ночи. Ну, раз надо, так надо», — тихо говорила она, продолжая трогать его за нос, губы. «Ведь это ты, никто другой. И раз тебе хочется...» А когда я вдруг вся вошла в тебя, каждым нервом, каждой клеточкой, вся, без остатка, а ты заполнил собой меня, всю, я чуть не закричала. От радости, что так может быть, от счастья, что я и ты одно целое. С минуту она молчала, но Смолин чувствовал, что она еще что-то скажет, и ждал. «Теперь, Митя, я понимаю, почему дети бывают похожими и на отца, и на мать.
Все сливается. Я в тебе, ты во мне. Это какой-то огонь, который все растапливает, чтобы сплавить во что-то новое. Он наклонился и стал осыпать поцелуями ее губы, щеки, глаза. «Ты меня любишь, знаю», — продолжала Лена. «Пусть не так, как я, меньше, но я на это не обижаюсь. Ты меня еще полюбишь по-настоящему, когда я буду такой, какая нужна тебе. Ты уже такая. Нет, во мне много скверного. Перестань. Много. И все, что я говорила тебе у реки, правда. Ну, преувеличенное, но не в этом дело. Когда же ты стала это понимать? Митя, никто и никогда меня не высмеивал так едко и настойчиво, как ты. И самое удивительное, что я все это терплю. Я теперь такая послушная, что готова следовать за тобой везде и всюду. И если ты будешь даже отгонять меня, как черныша, я все равно пойду за тобой. Буду скулить, тявкать, но не отстану. Поползу. Она засмеялась тихим, счастливым смехом, крепко прижимая щекой к его плечу. Хочешь, я теперь каждый миг буду с тобой? Я и работу могу подыскать такую, чтобы нам никогда не расставаться. Что же ты будешь делать? Улыбаясь, спросил Смолин. Поступлю стюардессой к тебе на самолет. Для этого тоже проходит конкурс. В школу стюардесс поступить не так уж просто. И я пройду, честно пройду. Это совсем не обязательно каждый миг быть вместе. Нет, обязательно, обязательно. И если ты переведешься на север, я не останусь здесь, поеду с тобой, на Чукотку, в Якутию, куда угодно. Хорошо, хорошо, вместе поедем. И снова обессилевшие, неспособные на секунду отдаться сну, они будто плыли куда-то в пространстве, глядели широко раскрытыми глазами, как в комнату через низкое окошко медленно проникает рассвет. В деревне пропели петухи во второй или третий раз. По реке прошел катер. Его рокот дробным эхом отозвался на чердаке. Звякнули ведром. Замычала корова. Рассвет становился все явственнее, и уже можно было различить дощатый потолок, стены, оклеенные обоями, столик-самоделку, подтопок с вмазанной в него плитой, все то, что окружало человека, прежде занимавшего это жилье. «Какую страшную историю рассказала нам вчера Таисия Даниловна», – произнесла Лена. «У жизни в запасе много таких историй. Одна лишь встреча с плохим человеком, и все осквернено, поломано». Повернула голову, стараясь заглянуть Смолину в глаза. «У тебя с ней что-то было?» «Зачем тебе это?» «Было, было. Неужели в этой комнате? Неужели на этой кровати?» «Нет, она приходила к реке всего один раз». «Я знаю, когда это произошло. Я все тогда поняла. Ты уплыл в город, бросив птенцов. Тебе стыдно было встретиться со мной. Зачем ты это сделал? Зачем? Зачем? А почему я этого не мог сделать? Но ведь тогда у тебя уже была я. Ты была девушкой, мало что смыслящей, а она женщиной. И все равно я уже была. Лена тормошила его и целовала. Я не буду ревновать тебя к ней. Я не буду ревновать к твоей бывшей жене, ни к одной из тех женщин, которые были до меня. Но я буду страшно ревновать к тем, которые могут встать между нами. К ним я буду беспощадна. Теперь у тебя есть только я одна, и никого другого, кроме меня, тебе не надо. Знай об этом. Знай. Да, не надо. Теперь мы вдвоем, всегда вдвоем. Если нас и будут разлучать километры, и ни с кем тебе уже не будет так хорошо, как со мной, ни с одной. Да, ни с одной. В комнате становилось все светлее. Ночь уходила, не отпустив им и минуты для сна. Но удивительное ощущение легкости и бодрости испытывали они.
Митя!» Лена вновь горячей ладонью провела по его лицу. «Что, Лена?» «Уже день, совсем день». «Да, день. А мне почему-то совсем не стыдно, ни капельки не стыдно». «Так и должно быть, когда любят». «Я этого не знала.